Ребята, снова всем здравствуйте! Это наш любимый i40, наш любимый G4 Чак-чак, бряк-бряк. Все как обычно. Зимой я застучал, клиент сразу записался, поставил машину, больше не эксплуатировал. Пробег 72 тысячи, пробег оригинальный, как понимаю, автомобиля. Один хозяин. Ну, хорошо слышно. Минусовая температура, стук-бряк, все как обычно. Зима. Здравствуй, задиры. Ну что, давайте будем разбирать, дефектовать, посмотрим, что на таком пробеге у нас там в моторе происходит со вкладышами, с насосом масляным. Если на машине не ездили, это, конечно же, плюс большой. Не должна быть выработка на колене, на вкладышах, на распредвалах, на масляном насосе. Надеемся на это. Ну, сцепление под замену, потому что передачи вообще не включаются. Глушишь машину, первую включил. Даже чуть-чуть не переотпуская сцепление, машина уже едет. Корзине хана. Это 100% его повело. Ну, в общем, как-то так. Давайте будем пробовать разбирать, дефектовать. Все, что нужно, менять, составлять список работ, запчастей, отправлять клиенту на согласование и приступать к ремонту. Работаем. Ребят, разбираем автомобиль. Так, по навесному ничего нигде не снималось. Защелки, фишки, все целое. Везде шланги также целые, мягонькие. Все хорошо. Все прекрасно. Так, далее. Мотор внутри чистый, и сверху, и снизу. Замечательно. Цепь не вытянута вообще. Натяжитель как будто бы новый. Вернее, нисколько не вышел, как будто бы цепь новая. Так, далее. Какие еще моменты? Да, вроде бы все без сюрпризов, все хорошо. И выпускной коллектор там нормально отвернулась, приемная труба. Без проблем. Замечательно. Сейчас убираем ГРМ, распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндры. Какой там у нас побрякивает, постукивает. Работаем дальше. ГБЦ, ребят, снято. Так, что у нас по цилиндрам? Первый, второй, третий, четвертый. Вот у нас больше всего в данном случае четвертый задран. Он издавал звуки. Так, ну что, достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, смотрим на коренные вкладыши. Шатуны нас не интересуют, они в любом случае, в данном случае будут новые. Продолжаем разбор, изымаем блок из автомобиля, разбираем. Ребят, ну что, разобрали полностью мотор. Так, давайте начнем с блока. Первый, второй, третий, четвертый. Больше всего у нас четвертый. Вот он и звуки издавал из-под капота со стороны впуска. Ну, видно, что пробег все-таки оригинальный по цепочке, по блоку. Блок совсем немного. Кривизны дал там пару соток, буквально посмотрим. Ну, распочим еще раз, почистим. И уже примем решение фрезеровать, не фрезеровать его. Далее, вкладыши в идеальном состоянии. Не трогаем, колено тоже зеркало, прям видно, да, сказочно. Ни одной царапинки, ничего нет, естественно, оно в размере. Поршня четвертый, вот он побрякивал, постукивал. Второй, ну, вкладыши, конечно, шатунные, это стоят ужасные, будем ставить нормальные. Третий, первый. Поршня, в принципе, не сильно грязные снизу, но колечки уже начало подзабивать. Так. Сейчас ускорим головку, посмотрим на нее и будем составлять список работ, запчастей, отправлять клиенту на согласование, что надо делать, что надо менять. Ну, даже резинки, они в принципе еще не дубовые. Обычно, когда там пробег за 150, за 200 тысяч, они дубовейшие, здесь она еще мягонькая. Так, по сцеплению сношено, маховик двумассовый болтается сильно очень. Корзина кривущая, лепестки, поэтому и такая история была с передачами. Ну, конечно же, комплект сцепления не дешевый, диск, маховик тем более. Так, составляем список работ, запчастей, отправляем клиенту на согласование. Ребят, снова всем здравствуйте, пришло время собирать у нас i40, наконец-то со сцеплением решили вопрос, там беда полная по диску, скажем так, недешево и практически их нет. Вот такие вот истории. Вроде бы механика, вроде бы надежнее, но оказывается в повседневе автомат, конечно, проще обслуживать. Так, ну что, блок у нас расточен, свеженький хон, все красиво. Сверление под масло форсунки, фреза сделана, отмыто все, естественно, все везде чистенько, все хорошо. Поршня тейкин, по поршням 4-5 соток зазор, в кольцах 2-2,5 десятки, в замках обязательно промерять надо, чтобы они там были. Если не будет, при хорошем нагреве в круг цилиндр, то есть не только со стороны впуска и выпуска, а по кругу полностью такие царапины появятся, задиры. Из-за того, что нет зазоров в кольцах. Часто такое видели после ремонтов. Так, поршня здесь садится на стопорах, поэтому проблем нет. Это делается все довольно-таки быстро. Вкладыши будем менять, ставить нормальные. Не вот это вот чудо, которое протирается, а именно хорошие
либо красные, либо серые, они цвета по-разному, то есть оригинальные заказываешь, где-то красные приходят, но они реже стали приходить, либо серые. Вот такие вот дела, с ними проблем нет никаких. Так, колено сейчас промываем спиртовыми очистителями, промываем, продуваем, чтобы оно было кристально чистое для сборки, и будем укладывать его. Также полуподдон, поддон у нас отмытые лежат. Ну, в принципе, ничего нового, давайте будем приступать к сборке данного двигателя и показывать вам уже собранный блок. Работаем. Ребят, блок у нас собранный, готов к дальнейшей установке, все замечательно, по кольцам подравнивать ничего не пришлось, шатуны все имеют нормальную форму, то есть их тоже никуда не увело. Еще раз говорю, при замере зазоров мы не используем пластилин, только микрометр и нутромер. Микрометром колено измеряем, выставляем нутромер, зажимаем вкладыши и смотрим, то есть по шатуну, по вертикали и по диагонали в каждую сторону, чтобы он был ровный, часто шатуны вытягивает, ребят, запомните это. Все проворачивается идеально, нигде ничего не зажимает, конечно же, хорошо. Вот так должен вращаться мотор. Прокладка новая, колечко, вернее прокладка под маслоприемник, сальник задний коренной тоже новый. Сейчас ставим сцепление полностью новое, маховик, все сцепление новое и будем монтировать на автомобиль. Никаких нюансов не вылазит, грязи никакой нет, все чистенько, все замечательно. Работаем дальше. Ребят, блок у нас стоит, здесь маленечко продули, промыли от большой грязи, все это дело трубку прокинули, поверхность обезжирили, первый, четвертый вверху, сцепление понажимали, все отлично, все мягонько. Вилку, естественно, сцепление сняли, почистили, помыли ее, заново намазали и установили. Многие не смазывают и потом начинают попискивание, такое посвистывание, стоят и грешат на выжимной. Ребят, это не выжимной, это сама вилка и начинает играть на шарике, либо на рабочем цилиндрике и посвистывает, учитывать этот момент тоже. Так, все ясно. По головке тоже были сюрпризы. Головка у нас полностью делалась, раковины все убрались. Раковин, в принципе, особо-то небольших не было, но есть нюанс. Машина плохо работала. Когда приехала сюда, ну, то есть на холостых ее потрясывала, она перетраивала. Смотрим на свечи. Опа! Просто электроды отпали. И вот они следы. В одном цилиндре, во втором цилиндре, первом-втором цилиндре. Ну, в остальных, слава богу, еще не отпало, но уже вот-вот было на грани. Качество свечей очень хорошее, мягко говоря. Вот такие вот дела. Специально не стали уворачивать. Сейчас, конечно, вывернем, заменим их, но вот, чтобы показать вам наглядно, что это такое, как это выглядит. Сама по себе головка ровная, фреза не потребовалась. Также старую прокладку все убрали, обезжирили хорошо, подготовили к монтажу. Сейчас свечи вывернем изначально. Болты мобиловской смазкой промазали, чтобы нормально протянуть. Вот так выглядит. Обезжириваем обычным растворителем, чистой тряпочкой. Ну и в принципе сейчас устанавливаем ее. Пока протягиваем, по правой стороне собираем шланги, стартер, датчик коленвала можно установить, ну что не мешается. Как-то так. Приступаем к монтажу ГБЦ. Ребят, ГБЦ поставили, протянули, установили распредвалы. Напоминаю, ГРМ у нас вопросов не было, не вытянут. Поменяли только натяжитель, поставили ТНД. Моторы сделали сверление в башмаке. Все по меточкам стоит, все замечательно. По правой стороне по максимуму собрали. Сейчас ставим насос. Он у нас все это старый, меняем обязательно 2 колечка. И передний коренной сальник. В принципе, все хорошо обезжириваем. Ставим ее, клапанная крышка, и навесной, я думаю, часок машину будем запускать. Основной столб мотора собрали, клапана ВВТ промыли, сеточки поставили на место. Вопросов никаких нет. Давайте будем продолжать сборку. Мотор у нас полностью собран, все готово к первому запуску. Антифриз больше уровня залили. Изначально заливаем через верхний патрубок, это АИ-40. Постоянно воздушные пробки образовываются даже через верх. Заливаешь, пробочка будет небольшая. Прокачать ее возможно только на ходу, на месте это практически невозможно сделать. В любом случае где-то воздушный пузырь остается, и только на ходу, когда взад вперед растрясает это все дело, воздух выгоняет. Ну, естественно, с расширителя возьмет. Дроссель помыли, по навесному вопросов нет. В принципе, ремонт у нас вышел. Одно сцепление с маховиком 53, что ли, тысячи, общее там 165. Ну, то есть сам мотор где-то в районе 110 вышел в данном случае. Остальное это все сцепление и маховик. То есть маховик, сцепление, конечно же, вы будете удивлены стоимостью данного образца. Особенно диска, это, конечно, какие-то цены вообще заоблачные. Мама, не горюй, как говорится. И еще хрен найдешь оригинал. Валио еще дороже, чем оригинал. Вот такие вот дела. Так, обкатка 3000, не более 3000 оборотов, через 200-500 километров надо будет заменить масло, масляный фильтр, а в дальнейшем раз 7000 менять. Не гуще 5.30, 5.20, 5.30 это у нас лето, нулевка зима обязательно.
Так, какие еще моменты? 95-й бензин и следить за частотой радиаторов. То есть хотя бы раз в год заглядывать и там уже по состоянию мыть, не мыть, уже определяться. Так, ну и в принципе все. Давайте будем пробовать первый запуск делать. Как оно у нас заработает. Ключ на крыше. Так, здесь у нас постелим. Раз, два. Так, ну что, пробуем. Тут коврик, конечно же, мешает. Это Тева. Ненавижу эти коврики, если честно. Вообще неудобно, на мой взгляд. Лучше уж обычно резиновые. Так, давление есть, аккумулятор есть. Пробуем. Так, еще. Так, давление пошло. Но перетраивать. Скорее всего, какая-то катушечка еще, ребят, вылетела из-за свечей, из-за таких. Давайте сейчас определим, какая катушка, и уже дальше будем продолжать съемку. Ребят, ну что, как и говорили, приказала долго жить одна катушка. Бэушная у нас была, нормальная, поставили, без проблем, то есть деньги за нее брать не будем, она тоже нам досталась бесплатно. Работает ровненько, уже прогрелась. Ой. Тишина. Это самое главное. Сейчас будем прогревать для рабочей температуры, чтобы открутить термостат, поднимать, смотреть, чтобы нигде ничего не бежало. В принципе, автомобиль можно выдавать. Вот такие вот дела. Так, еще раз. Пробег у нас 72 тысячи по одометру, механика. Как-то так. На этом, думаю, заканчиваем видео. Обслуживайте свои автомобили вовремя, и все у вас будет нормально. До новых встреч, до свидания.